Ты слышишь его слова, видишь его улыбку, читаешь его сообщения, но правда никогда не живет там, где ее ищут. Она спрятана глубже, в одном маленьком жесте, в дрожи пальцев, в избегающем взгляде, в том, как его тело внезапно напрягается, когда ты рядом. Карл Юнг знал, бессознательное не умеет лгать. Оно прорывается наружу через сны, через оговорки, через символы, через язык тела, который говорит то, чего разум еще не осмелился признать. Когда человек боится своих чувств, он обертывает их словами, но тело выдает его одним движением, одним взглядом, одной паузой между фразами. Ты сидишь напротив него, и он вроде бы спокоен, говорит о чем-то обыденном, но вдруг его рука дергает рукав, его пальцы касаются губ, его взгляд становится слишком пристальным или, наоборот, ускользает в сторону. Это не случайность. Это язык души, который говорит то, чего он сам себе еще не осмелился сказать. Юнг верил, что самые важные встречи – это встречи с собственной душой. Но как понять, что ты стала такой встречей для него? Он может никогда не признаться, может убежать, может спрятаться за маской равнодушия, но его тело выдаст его. Когда мужчина затронут на глубоком уровне, он становится уязвимым, и это пугает его, выбивает из привычного образа. В такие моменты он делает то, что не контролирует, прикрывает рот рукой, будто пытается сдержать слова, которые рвутся наружу, напрягает плечи, защищаясь от собственных эмоций, резко меняет тему или задерживает дыхание, будто боится вдохнуть полной грудью. Это не просто нервный тик, это признак того, что ты задела его душу, потому что страх перед чувствами – самый сильный страх. Юнг говорил, что человек защищается от собственной глубины, и мужчина, который чувствует, но не готов признать это, начинает выдавать себя телом. Он может стоять слишком прямо, будто хочет казаться сильнее, чем есть на самом деле. Может поджимать губы, сдерживая слова, которые хотят вырваться. Может мять в руках предмет, не зная, куда деть накопившуюся энергию. И ты это видишь. Но главное не то, что он делает, а как часто. Один жест – случайность. Повторение – правда. Если в твоем присутствии он постоянно трогает шею, поправляет волосы, прячет руки, это не просто привычка. Это волнение, это эмоции, это внутренний конфликт, который он не может разрешить. И в этот момент тебе не нужно спрашивать: «А что ты чувствуешь ко мне?» Ответ уже лежит перед тобой, в его неуверенном жесте, в тени на его лице, в напряжении, которое пронизывает его тело. Это любовь, которая еще не стала словом, чувство, которое еще не обрело форму. Ты можешь распознать ее только в тишине, когда не говоришь, а наблюдаешь, когда не требуешь, а просто чувствуешь. Женская интуиция – не магия, а связь с бессознательным, и ты можешь ее развить, если научишься видеть не только поведение, но и суть. Юнг писал, что бессознательное – это не тьма, а неведомое, и если ты учишься понимать его язык, ты приближаешься к душе другого человека. А душа всегда говорит через детали. Есть один жест, который особенно красноречив – прикосновение к сердцу. Незаметное, мимолетное. Он может положить руку на грудь, как бы случайно, может сделать вдох и коснуться рубашки там, где бьется сердце. Это не игра, не расчет, не попытка манипулировать. Это бессознательное движение, которое выдает его истинные чувства. Он чувствует, он растерян, он не готов говорить, но его тело уже говорит за него. Ты можешь почувствовать дрожь в его пальцах,
Заметить, как он часто моргает, как его голос вдруг становится тише или, наоборот, слишком громким, слишком быстрым, слишком напористым. Все это – проявление внутреннего напряжения, признаки того, что он неравнодушен. Но будь осторожна, не все, что проявляется, это любовь. Иногда это страх, иногда желание контроля, иногда борьба с самим собой. Но если ты видишь противоречие между его словами и жестами, знай, ты встретилась не с его маской, а с ним настоящим. И тогда тебе нужно сделать шаг назад. Не давить, не требовать объяснений, не пытаться вытянуть из него признание. Дай ему пространство, потому что если чувства настоящие, он вернется. Его бессознательное уже сделало выбор, и теперь его разум будет догонять душу. Ты, как женщина, обладаешь величайшим даром чувствовать невидимое. Не верь словам. Смотри глубже. Настоящий мужчина может не признаться в своих чувствах, но его тело выдаст его первым. Ты идешь домой после встречи, и он ничего не сказал. Но внутри тебя осталось ощущение, что что-то было. Что-то настоящее, неуловимое, глубокое. И ты права, потому что душа чувствует душу, а жест – это мост между ними. Юнг верил, что бессознательное не только управляет нами, но и соединяет нас через жесты, прикосновения, паузы. Если ты научишься видеть эти знаки, ты больше не будешь теряться в словах. Ты будешь знать. Один жест может изменить все. Один взгляд, полный боли. Одно движение, наполненное тревогой. Одна дрожь в пальцах. Это его душа, его истина. И теперь ты ее увидела. Иногда ты будешь сомневаться. Он может вести себя отстраненно, не писать первым, исчезать на дни. Ты будешь думать: я ему не нужна, он ничего не чувствует. Это все в моей голове. Но если бы ты действительно не значила для него ничего, его жесты были бы пустыми. Он не пытался бы контролировать свое тело, не был бы напряжен, не делал бы лишних движений. Он был бы расслаблен, равнодушен. А он не такой. Он говорит, что у него нет времени, что он не готов, что ты слишком хорошая для него. Но в его жестах неуверенность, в его прикосновениях сдержанная нежность. Он боится. Боится того, что не может контролировать. Боится чувств, которые ты в нем пробудила. Боится, что ты не просто временная женщина, а та, после которой другие будут казаться тусклыми, блеклыми, незначительными. Карл Юнг утверждал, что там, где начинается любовь, заканчивается власть. И именно поэтому мужчина, привыкший все контролировать, вдруг теряет опору рядом с женщиной, которая касается его души. В такие моменты он может закрыться, но его жесты станут кричащими. Посмотри, как он держит руки. Мужчина, который чувствует себя спокойно, свободно, уверенно, расслаблен. Его пальцы не сжаты, плечи расправлены, движения плавные. Но если он рядом с тобой постоянно что-то крутит в руках, щелкает пальцами, трогает свою шею или уши, это проявление внутреннего напряжения. Он говорит, что все нормально, но его тело говорит обратное. Психика не терпит лжи. Она всегда ищет выход. И если его внутренний мир наполнен эмоциями к тебе, но он их отрицает, его тело будет предательски выдавать правду. Он может не смотреть тебе в глаза, но его взгляд будет возвращаться к тебе снова и снова. Он может отступить на шаг, но его корпус останется повернутым в твою сторону.
Он может говорить холодно, но язык его тела будет пылким, страстным, живым. Тебе не обязательно анализировать каждый его жест. Но если ты видишь одно и то же снова и снова, это не случайность. Это бессознательное. Это язык души. Это знаки. Юнг считал, что человек, отрезанный от своего бессознательного, не знает, кто он на самом деле. И именно в таких людях, особенно в мужчинах, часто живет борьба между тем, что они чувствуют, и тем, что, по их мнению, должны чувствовать. Если ты женщина, которая задела его душу, ты почувствуешь это даже без слов. Ты увидишь, как он смотрит на тебя не глазами, а вниманием. Ты заметишь, как он становится другим рядом с тобой, более сдержанным, более напряженным или, наоборот, чрезмерно активным, будто пытается заглушить свои эмоции шумом. Но все это – проявление внутренней неустойчивости, потому что ты для него не просто женщина. Ты вызов его защитам, ты зеркало, в котором он видит не только тебя, но и себя настоящего. И это пугает. Возможно, ты уже видела этот жест, один, но настоящий. Может быть, он мимолетно коснулся твоей руки, как бы случайно. Может быть, его ладонь задержалась на твоей спине чуть дольше, чем следовало. Может быть, он поправил твои волосы, будто играючи, но ты почувствовала, что в этом было что-то большее. Это не просто дружелюбие. Это было признание без слов, через кожу, через энергию, через то, что нельзя подделать. Именно эти жесты самые ценные, потому что они не игра, не маска, не слова, которые можно забыть или переиначить. Это движение души, которое нашло выход. И если ты встретила такое, ты увидела его настоящего. Даже если он потом отступил, даже если замкнулся, даже если исчез, это не значит, что он солгал. Это значит, что он испугался. Юнг говорил, что встреча с собой – это всегда шок. А встреча с женщиной, которая вызывает настоящие чувства, это тоже встреча с собой, потому что рядом с ней невозможно спрятаться. Мужчина, который боится себя, будет убегать. Но он не сможет забыть, потому что один жест уже открыл двери, и обратно их не закрыть. Ты можешь чувствовать его присутствие даже на расстоянии, можешь ощущать, что он думает о тебе. Ты будешь чувствовать, как в его поведении что-то изменилось, и ты не ошибаешься, потому что жесты – это не просто физика, это энергия. Это то, что остается даже тогда, когда человек ушел. Один жест может быть сильнее признания в любви, потому что в нем нет фильтров, нет контроля, нет правильности. Есть только чувство, чистое, настоящее, уязвимое. И если ты его заметила, ты увидела то, чего не видит никто другой. Это делает тебя особенной. Не пытайся вызвать этот жест специально. Не старайся прочитать все как книгу. Просто будь внимательной, мягкой, присутствующей, потому что именно в твоем присутствии рождаются настоящие вещи. Ты как зеркало. И если он увидел себя в тебе, он уже изменился. Он прикоснулся к своей истине. И когда ты снова встретишь его, обрати внимание не на слова, а на его глаза, на его дыхание, на движение его рук, на то, как он стоит, как дышит. Потому что тело не умеет врать. Оно первый предатель лжи и первый носитель правды. Если ты почувствуешь дрожь, которую он пытается скрыть, если увидишь, как его голос меняется, когда он произносит твое имя, если заметишь, как его пальцы невольно тянутся к тебе,
знай, ты уже внутри него. Ты в его бессознательном. А значит, он уже не сможет тебя забыть. Юнг учил, что путь к душе всегда лежит через символ, а жест – это символ, мост, тонкий, но крепкий. И если ты его увидела, ты прошла дальше, чем многие. Ты коснулась сути, а суть – это то, что остается навсегда. Ты, возможно, никогда не получишь от него слов любви. Он может не написать «Я скучаю», не скажет «Ты важна для меня». Но будет один момент, один жест, который скажет все. Когда он посмотрит на тебя и вдруг сглотнет, когда его плечи невольно опустятся, когда его голос предательски дрогнет, и ты все поймешь. Потому что любовь мужчины не всегда громкая. Она часто молчит, бывает неловкой, сдержанной, иногда пугающей даже для него самого. Но она проявляется не через признание, а через моменты, через паузы, через тело, которое забывает притворяться. Юнг писал, что самое трудное – наблюдать собственную тень, а ты – отражение этой тени. Ты та, кто вызывает чувства, которые он прятал, которых боялся, которые отрицал. Ты зеркало, в котором он видит не только тебя, но и себя настоящего. И это не всегда приятно, но это глубоко. Мужчина может спрятаться от тебя, но он не спрячется от себя. И когда ты коснулась его души, это останется. Даже если он уйдет, даже если будет с другой, даже если будет делать вид, что все в порядке, его тело будет помнить один твой взгляд, одно прикосновение, один жест, и его собственные жесты будут говорить вместо него. Ты увидишь, как он ищет глазами то место, где вы сидели вместе, как его рука тянется к тому же стакану, где стоял твой, как он надевает ту же рубашку, которую носил с тобой. Это не случайность. Это бессознательное. Это тоска. Это любовь, которую он еще не принял. И если ты действительно была важна для него, ты будешь проявляться в его теле, в его привычках, в его движениях, потому что настоящая близость оставляет след. Она прописывается не только в сердце, но и в мышцах, в коже, в жестах, которые повторяются снова и снова, как эхо прошлого. Ты не просто женщина. Ты память. Ты внутренний отклик. Ты след в его бессознательном. И даже если он сам не осознает, почему делает что-то, ты будешь знать. Потому что ты видела тот самый жест, один, но настоящий. И этого достаточно. Женщина, которая умеет читать язык тела, непобедима. Не потому, что она манипулирует, а потому, что она видит, она чувствует. Она не тратит время на ложь, не нуждается в подтверждениях. Ее знание глубокое, тихое, но точное. Ты такая женщина. Если ты чувствуешь, что его жест был о тебе, поверь, это правда. Ты задела его. Ты оставила след. Ты стала тем, что будет с ним даже тогда, когда ты далеко, потому что тело не забывает прикосновений души. И Юнг утверждал, что бессознательное всегда стремится к целостности. Если ты пробудила его тень, если ты вызвала чувства, которые он скрывал, его душа будет стремиться к тебе, даже если он не сможет сказать этого, даже если не сможет прийти. Его жесты будут идти первыми. Когда мужчина теряет женщину, которая говорила с его душой, он может найти других, но он не найдет такой же, потому что это не про тело, не про внешность. Это про вибрацию, про энергию, про глубину. И в какой-то момент, может быть, через месяцы или годы, он снова увидит тебя или твою фотографию,
или кого-то, кто напомнит ему о тебе. И его тело снова выдаст его дыхание собьется, его пальцы дрогнут, его сердце сожмется. Потому что чувство – это не момент, это пространство. Ты была для него пространством, где он мог быть собой, где он не играл, где он дышал по-настоящему. И это не забывается, потому что таких женщин единицы. Один жест может рассказать всю историю любви. Может быть, вы встретитесь снова, и он не скажет «я скучал», но он обнимет тебя так, будто никогда не отпускал. Посмотрит так, будто не видел никого между вами. Прикоснется так, будто наконец вернулся домой. Ты узнаешь его чувства не по словам, а по тишине, по дрожи, по глазам. Потому что любовь настоящая всегда в мелочах, в невидимом, в том, что не может скрыть даже самый сдержанный мужчина. Юнг учил нас смотреть вглубь, за маски, за страхи, за слова, потому что именно там истина. И ты, как женщина, имеешь доступ туда. Просто научись слушать тело, не только свое, но и его. Если ты увидела тот самый жест, ты уже прочитала его душу. И если ты смогла прочитать, ты оставила след. А это значит, что ты не была случайной. Ты была важной. Ты была его глубиной. И даже если вы никогда не скажете друг другу все, один жест останется в твоей памяти, в его теле, в вашем бессознательном навсегда.